Любовь — это когда вы вместе стоите под деревом, а ты хочешь, чтобы дерево завалилось, и ты смог заслонить ее. И когда кто-то хочет ранить ее, а ты закрываешь ее собственным телом? Нет, тогда это работа. Привет, друзья! Меня зовут Олег, и вы на канале Киногост. «Охранник для дочери» Сара 1997 года – криминальная мелодрама режиссера Мация Шлисицки, снятая им по собственному сценарию с Богуславом Линдой и Агнешкой Владарчик в главных ролях. Любовно-гангстерская история о романе чувствительной и красивой 16-летней Сары, Агнешка Владарчик, с крутым парнем, намного старше ее, Леоном, Богуслав Линда, которого нанял ее отец-гангстер, чтобы защитить девушку. За роли в картине «Охранник для дочери», фильм 1997 года, Агнешка Владарчик и Богуслав Линда получили огромную популярность во всем мире, но этот фильм так и останется их карьерной вершиной. Я позову соседей. На помощь! Пожар! Помогите! Они еще и не такое слышали. Хотя формально фильм «Охранник для дочери» в целом серьезен, он перенял немало ироничных черт от польской криминальной классики, вроде «Ва-банка» 1981 года и «Дежавю» 1989 года. За роль Сары в фильме «Охранник для дочери» Агнешка Владарчик получила в 1999 году приз за лучший дебют на фестивале «Стажары». «Охранник для дочери» — это явный ответ поляков на бессоновского Леона 1994 года. Сюжет фильма — смесь набоковской Лолиты, Леона и Телохранителя 1992 года с Кевином Костнером и Уитни Хьюстон. Фильм «Сара», который российские прокатчики перевели как «Охранник для дочери», один из самых достойных представителей польского кино 90-х годов. Ты сам говорил, что обида, нанесенная семье, не прощается. Перестань. Так говорят итальянцы в дешевых фильмах про мафию. Я не прощаю тебя. Я дочь гангстера, и это у меня в крови. Я хотел спасти тебе жизнь, карьеру. Хотел спасти твою молодость, чтобы ты осталась юной девочкой. Рядом с тобой никто не остается маленькой девочкой. Фильм «Охранник для дочери», актеры и роли. Богуслав Линда, Леон, бывший спецназовец, телохранитель Сары. Агнешка Владарчик, Сара, дочь криминального авторитета Юзефа. Марик Перепечка, Юзеф, отец Сары. Цезарь Пазура, Цезарий, охранник Сары. Станислав Брудный, отец Леона. Дорота Мацеевская, мать Сары. Кшиштоф Кершновский, комиссар. Славомир Сулей, ясь, человек Юзефа. Джек Рекнес, телохранитель Юзефа. Оставайся лучше в постели. А как насчет отлить? Постой, я тебе помогу. Хочешь подержать? Помогу тебе его найти. Скажи Юзефу, что мне нужна охрана, и пусть она ко мне не подходит. Извини. Исполнительница роли Сары, Агнешка Владарчик, известна в Польше не только как актриса, но и как певица, записавшая 2 альбома. Многие критики считают, что знаменитый «Гнев» 2004 года Тони Скотта вдохновлен именно фильмом «Сара» 1997 года, после которого весь мир заговорил о польском кино. Главного героя в фильме «Охранник для дочери» неспроста зовут Леон, а у его работодателя, мафиозного босса Юзефа, в кабинете висит постер того самого Леона. Чтобы сняться обнаженной в фильме «Сара» 1997 года, 15-летняя Агнешка Владарчик нуждалась в согласии своей матери, Анни Штасюкевич. Именно мать убедила дочь сыграть в фильме «Охранник для дочери» и начать свою карьеру в шоу-бизнесе. Как утверждает отечественный локализатор импортного кино, в польском языке нанятый для охраны дочери человек называется одним коротким словом из 4 букв. А может, ты не беременна? Ну да, я просто хотела разозлить отца. Может быть, ты не в курсе, но я закончил также психологию. Ты не умеешь врать. Фильм отличный, в нем присутствуют элементы и жесткого боевика, и криминальной драмы, и любовной истории. Каждый эпизод фильма «Охранник для дочери» хочется буквально смаковать, так он качественно снят. Чего стоят хотя бы моменты, когда вся мафиозные братья вечером за ужином пересматривают «Крестного отца» 1972 года и «Лицо со шрамом» 1983 года и профессионально обсуждают каждый кадр. Весь фильм «Охранник для дочери» наполнен изюминками, которые раскрашивают простую на первый взгляд историю. Это и умопомрачительная ванна, под которой нужно развести костер из книг, чтобы вода в ней нагрелась, и аквариумы с рыбками, и шикарная танго Богуслава Линды и Агнешки Владарчик в ресторане. Мне всего лишь 16, я должна подрасти. Не будь такой взрослой, ладно? Я не взрослая, поэтому мне надо побыть одной. Мой отец в твоем возрасте взорвал немецкий танк.
Я люблю тебя. Но не хочу, чтобы у моего ребенка был такой отец. Фильм «Охранник для дочери». Сюжет. Главный герой кинокартины, офицер спецназа Леон Богуслав Линда, возвращается домой после очередного задания в Югославии. Одна из его малолетних дочерей достает из сумки пистолет и случайно убивает любимого пуделя жены, чуть не убив сестру. После ухода жены Леон впадает в запой. Адвокат, знакомый с послужной деятельностью Леона, приглашает его на собеседование к местному криминальному главарю Юзефу, Марик Перепечка, который подыскивает охранника-водителя для своей 16-летней дочери Сары, Агнешка Владарчик. Во время собеседования происходит покушение на Юзефа, Леон спасает ему жизнь. Юзеф решает взять Леона на работу, перед этим врач Юзефа вшивает Леону под кожу ампулу с ядом, который убьет его, если он употребит алкоголь. Девушка сначала оказывается не в восторге от своего нового телохранителя, но когда во время покушения на нее он без промедления заслоняет ее своим телом, Сара влюбляется в годящегося ей в отцы Леона. Как вы думаете, моему любовнику это понравится? Я не знаю. Можно примерить? И вы это разрешаете? Хочешь посмотреть? Поначалу Леон тяготится настойчивостью и недетской серьезностью намерений влюбленной Сары, но в конце концов искренние и нежные чувства девушки покоряют его сердце. Леон и Сара становятся любовниками. Вскоре Сара понимает, что она беременна. Неосторожная девушка фотографируется вместе с Леоном полностью обнаженной. Фотографии попадают другому криминальному воротилю, конкуренту Юзефа, а тот передает их самому Юзефу. Люди Юзефа нападают на Леона, при нападении погибает его отец. Леон с боем ворвается в особняк Юзефа и уходит вместе с Сарой, прихватившей сумку, в которой находится $400 000. Подъехавшие на машине коррумпированные полицейские, служившие Юзефу, обстреливают их. Сара закрывает Леона собой. Леон убивает полицейских и, держа умирающую Сару, молит ее вернуться, клянясь ей в искренней любви. Девушка, на которой, как оказалось, был надет бронежилет, приходит в себя и ловит его на слове. Я успел. Да. Несмотря на недостатки, фильм «Сара» 1997 года является одним из шедевров польского кинематографа. Скандальный нетривиальный сюжет, отличная идеология, яркий разнополый разновозрастный дуэт Богуслав-Агнешка и по сей день практически не устарели. Более того, учитывая, что теперь подобное кино в Европе снимают редко, «Охранник для дочери» вовсе выглядит на фоне современных боевиков как коллекционное марочное вино 25-летней выдержки, в котором не исключено и есть небольшой перебор с лирикой, но итоговое послевкусие это не портит, оно остается весьма своеобразным и приятным. Чего стоит речь Богуслава Линды о любви? Любовь – это нечто такое, чего нет. Это нечто такое, из-за чего исчезает жалость. Это так, как будто строишь дом, но сжигая все вокруг. Послушайте в оригинале, там есть продолжение. И хотя в фильме порой идет откровенный отход от реальности, но для сплава мелодрам-боевика все выглядит очень здорово. Харизматичный Богуслав Линда и симпатичная Агнешка Владарчик выглядят как вполне привычные люди из Восточной Европы, поэтому фильм достаточно легко втягивает в историю охранника для дочери. Ты же знаешь, я не могу жить без тебя. Но если ты сейчас очнешься, я останусь с тобой навсегда. До самой смерти. Я люблю тебя, девочка. Если бы меня не убили, ты бы так и не сказал. Тот самый жилет.